Заводим 4GG1. Чуть-чуть перевертыш был. Не перевертыш, бревно упало на крышу. Пробег 138. Горит чек-энджины и горный тормоз не отключается, потому что при ударе было здесь все смято. Горный тормоз подмятый, подмятый, там состояние закрепления бака, гриф, надо получается глушителя отключения. А так нормально. Сейчас откроем кабину. Открыли кабину, кабина в идеале, рама ржавенькая, мотор 2, чистый, ничего не мыли, коробка тоже в идеале, машина неплохая была, вон от нее будка, бревно упало на крышу.